Nokia N900 вышла в 2009 году и стала одним из первых смартфонов с полноценным Linux. Назывался он Maemo и был основан на Debian. Это был не просто телефон, а настоящий карманный компьютер с открытой операционкой. Root-доступ к терминалу был из коробки, что позволило запускать Linux-приложения и полностью контролировать систему. Кстати, именно благодаря Maemo появился тот же Ubuntu Touch, так что скажите спасибо Nokia. В то время все остальные смартфоны были на закрытых OS, Symbian, Windows Mobile и так далее, а N900 давала свободу с гибкостью, которых не было ни у кого. На вторичке сейчас эта Nokia стоит дофигища бабла. Сколько? 36. Да ты шо, охуел, блядь, сука? Но я каким-то чудом смог урвать ее на OLX. N900 продавали всего лишь за 1800 гривен. Но я попытался выторговать ее за 1000 гривен, и у меня это на удивление получилось. Этот монстр 2009 года имеет у себя на борту потужный CPU на одно ядро 600 МГц. Какая-то там проприетарная залупа на GPU. Дисплей 800 на 480. Естественно, это TFT, IPS тогда еще в телефоны не пихали. Storage 32 гигабута. А азушки отсыпали целых 256 мегабутов. Из особенностей USB-порт. Да, именно USB-порт. И это 2009 год, мать его. ИК-порт, стилус. Интересное решение с переключателем, которое, если потянуть, экран погаснет, но система продолжит работать. А теперь внимание! Смотри, что покажу. Физическая клавиатура. Слайдером. Только послушай, как он щелкает. Ладно, я понимаю, что телефон просто уничтожает вас своей потужностью в 2025 году. Но что по софту? В стоке здесь стоял полноценный Linux дистрибутив Maemo. Юзать его сейчас это вообще Unreal. Ядро старое, репы все в гробу, обновление 0. Но так как это устройство имеет полноценный Linux из коробки, не нужно было анлокать загрузчик с помощью ключа, как сейчас, блядь, делают всякие корпорации добра, которые якобы заботятся о вас. И плюс была физическая выезжающая клава. Красноглазые линуксоиды со всего района сразу сообразили, что это звучит довольно хайпово, и начали пердолить на эту старушку разные операционки. Из самого крутого, что могу выделить, это Maemo Leste, дистрибутив Linux на базе Debian. Ну, короче, это Debian, но только без systemd, пон, да? Он является логическим продолжением Maemo, но уже с не таким старым ядром и с живыми репозиториями программ. И, конечно же, PostMarket.OS. Это дистрибутив на базе Alpine, предназначенный в первую очередь для мобильных устройств. Его порт есть под многие телефоны, планшеты, смарт-часы и еще на другую какую-то поеботу. Самое крутое, что это единственный телефон с физической клавиатурой, который имеет очень хорошую поддержку постмаркета. Отсутствует только 3D-ускорение и Bluetooth. Чёртова проприетарщина! Поэтому, если тебе нужно нормальное 3D-ускорение, нужно будет ставить Maemo Leste с более старым ядром. Я покажу установку именно постмаркета, потому что это real интересно. Как же телефон 2009 года спускает чёртову современную OS с актуальным ядром и с актуальными пакетами? И я офигел! Как же все это просто делается? Давайте покажу. Перед тем, как ставить тот же постмаркет, мне нужно прошить загрузчик U-Boot, который более современный и умеет загружать другие линуксы. Для этого скачиваем этот загрузчик, переводим телефон в режим прошивки, зажав кнопку U, и подключаем его к ПК. Потом с помощью утилиты 0x4f прошиваем его. Готово! Теперь, если я отключу его от ПК и попытаюсь включить, я увижу загрузчик U-Boot, который предложит выбрать, откуда мне загружаться. Но одним хреном мне придется записывать постмаркет OS на SD-карту, потому что встроенная память здесь медленная до жопы. И вот, наконец я могу загрузить эту систему. В первый раз заняло это чертовых 5 минут. Из окружения я выбрал тайловый иконовый менеджер i3VM, потому что он довольно легковесный, и он был подписан как рекомендованный в документации. Могу вот просто открыть терминал, установить и вывести FastFetch. Все! Уже можно ходить по ТГшке и выебываться фетчем на этом монстре. Для удобства давайте запустим SSH и подключимся к телефону через ПК. Так как это обычный Linux и i3VM, я могу установить FE, открыть конфиг i3VM по этому пути и, например, поставить что-то на фон. Перезагружаем конфигурации. И наша стольф готов. Но в каких все-таки реальных задачах можно юзать N900? Ну, я нашел несколько применений. Можно спокойно слушать скачанное музло. Удобно админить сервак по SSH под одеялком, писать заметки в маркдауне, запускать по рофлу какие-то скрипты и CLI-проги, запускать какие-то не сильно жрущие сервисы, вот, например, Tor Proxy можно поднять, тестировать сети через Nmap и Wireshark. Если сюда поставить Maemo Leste, его можно будет юзать даже для эмуляции каких-то старых консосей. Ну и конечно же, бесконечно райсить и выебываться им. Он же для этого прямо и создан, верно? Короче, Nokia N900 это легендарный телефон. Это устройство стоит приобретать не ради какого-нибудь полезного практического применения, а тупо ради кайфа. Блин, кайф!
Это реально доставляет мне удовольствие. Тактильно он ощущается просто офигенно, а сама софтверная часть очень открыта к всяким гикам, которые любят каждую ночь делать перекомпиляцию ведра. Чёртовы красноглазые линуксоиды. И пока все вокруг жуют гуглофоны и яблоки, ты сидишь с этой крошкой 2009 года, на которой запускаешь свежий Linux, пишешь свои скрипты и райсишь 3VM со стольфа жена на фоне. Не потому, что это удобно или практично, а просто потому, что ты можешь это сделать. 50 рублей, офигеть, это что не фейк, не могу поверить в этот бред. Ничего себе, я теперь богат, прямо как нефтяной магнат. О май гад, fuck my mom, спасибо за донат.